Наши уважаемые подписчики, мальчики и девочки, мы сегодня вышли на прогулку вместе с детским садом Дарюша. И с нами вместе Беляночка, Розочка. Ой, Звездочка, что с тобой случилось? Я упала в обморок. Нет, она не упала в обморок, она, наверное, просто упала от такой красоты, которая сегодня у нас в лесу. Она хотела полежать на... А еще с нами, да, подружка Карина. Все наши девочки, они дружат, потому что у нас очень дружный детский сад. А я, воспитательница Цветочек, сегодня буду рассказывать, какие растения у нас растут в лесу. Дело в том, что даже не рассказывать, а рассказывать будут нам девочки. А я у них буду спрашивать, потому что они уже взрослые и они знают. Так, девочки, что вот это у нас растет? Трава. Правильно, правильно, Беляночка. Так, а Розочка, скажи нам, а это что такое? Это что такое? Шишки. Это шишки, правильно, девочки. А это что за растение? Папоротник. Папоротник. Кто это ответил? Я звездочка. Звездочка нам ответила. Вот и молодец. Так, а если мы туда подальше посмотрим, какое мы большое растение увидим? Можжевельник. Правильно, правильно. Кто же там ответил про можжевельник? Карина, молодец, молодец. А интересно, под каким большим-большим деревцем мы сидим? Ёлка. Правильно. Кто ответил на этот вопрос? Я. Беляночка ответила. Правильно, Беляночка. А теперь, девочки, расскажите-ка мне, пожалуйста, какие вы знаете цветочки? Какие цветочки у нас растут? Название кто-нибудь знает? Тюльпаны. Так, правильно, тюльпаны. А еще какие? Какие, Беляночка? Желтенькие такие сейчас растут красивые цветочки. Что это за цветочки? Одуванчики. Правильно. Я кого-то увидела там вдалеке колбасит. Беляночка, а еще расскажи, для чего людям нужен лес? Для чего нужны растения? Для красоты. А еще для чего? Для кислорода. Для кислорода, так как деревья вырабатывают кислород, мы им дышим. А еще в лесу кто у нас живет? Зайчики, белки. Правильно, животные живут в лесу. Это домик для животных. А еще маленькие, какие самые маленькие наши живые? Насекомые. Насекомые, жучки, паучки. Правильно, девочки, вы просто молодцы. Вы все знаете, что у нас растет в лесу, какие животные водятся. И насекомые. Молодцы. Наша прогулка по лесу продолжается. Подписывайтесь на наш канал. Пишите в комментариях, любите ли вы бывать в лесу. Пишите, какое ваше любимое домашнее и лесное животное. И какие цветочки вы любите. Пока-пока!